Всем привет, дорогие ребятки! Сегодня я хочу такое видео, как вы поняли внизу по названию, мои кошельки. Почему решила снять такое видео? Потому что у меня их довольно-таки много, вот. То есть я не знаю, сколько вот у меня все не вмещается уже. Вот, хочу вам рассказать. Начнем с первого кошелька. Это вот такой вот обычный маленький кошелек, который сейчас лежат мои резинки. Вот, ну... И очень удобно, потому вот этот кошелек использовать, но очень красивый. А так очень удобно его использовать в магазин. Очень легко достаются деньги, мелочь помещается. В общем, такой вот кошелек. Дальше, которым я хожу сейчас, с которым я хожу сейчас кошельком, это вот такой вот кошелек. Он такого какого-то коричневого золотого оттеночка с блестками, с перламутром, переливающим. Вот. Он тут вот такая красивая, как узор, а мы это открываем. И вот так вот все внутри выглядит. Тут есть отдел для мелочи, на вот таком вот штучке. Также много отделов для карточек. Вот. И также тут отдел, вот один отдел для бумажных купюр. В общем, да, такой кошелек. Он мне очень почему-то нравится, очень такой, знаете, мягенький по вот этому. Это кожезаменитель, но он очень мягкий, поэтому всем советую. Дальше это вот такой, который я тоже очень люблю. Он с таким очень красивым мотором. Вот такой вот. Это тут у нас фотография. Ну вот, сейчас покажу, я маленькая была. Вот тут вот один огромнейший отдел для бумажных купюр, для мелочи. Мне не нравятся вот такие вот набор, которые для карточек. В общем, вот такой кошелечек. Дальше есть кошелек. Вот такой вот. С черепом. Вот еще тут отдел. Он почему-то не открывается у меня. Ладно, не будем его открывать. Тут вот такой вот отдел. И тут вот. Вот так вот внутри. Вот отдел для бумажных купюр. Тут вот. Ой, для мелочи. Для бумажных купюр. Всяких карточек, фотографий. Вот такой вот кошелек. Ну, не знаю, мне как-то нравится. Ну, им еще ни разу с ним не ходила. Ну, вот, наверное, похожу с ним еще чуть попозже. Дальше у меня есть вот такой мой. Это не кошелек, а как, ну, наподобие кошелька. Который нереально удовольствие порвался ужасно. Но очень был удобным. Это можно ключи сюда вместиться, деньги, карточки, что хотите, короче. Сюда вместится. И дальше последние два кошелька у меня. Это вот такой вот. Брат мне его подарил. Еще где-то в 7-8 лет. Но я с детства Винкс не любила. Вот. Он просто не знал, наверное. Такой кошелек, он нереально удобный. Просто. Я не знаю. Тут вот даже два отделения. Этот нереально прочный. Вот этот кошелек, он мне сразу в первый же день положил сюда немного мелочи, вот, и все это разорвалось, и я заклеила. Поэтому как-то я с ним поэтому не хожу, боюсь, что все вывалится у меня в маршрутке. А вот такой кошелек, он очень прочный, я с ним очень долго ходила в школу, было очень удобно, мелочь очень хорошо вмещалась, нормально, в принципе, не рвется ничего, хорошо. Есть отдел для бумажных купюр, есть два отдела для бумажных купюр, и вот тут вот для фотографий, для карточек, тут для карточек, тут для карточек, тут для карточек, короче, вот много, да? Прикольный кошелек, не знаю, но сейчас как-то я с ним не хожу, потому что он немного детский, поэтому, да. И последний кошелек, который мне подарила мама, это вот такой вот. С ним тоже разок ходила в школу, ну, разочек. Тут очень красивый скорпион, вот это вот такой вот кошелек. Он кожаный, внутри тоже все кожаное. Так, все внутри выглядит. Вот. Ну, взрослый кошелек. Вот тут вот для купюр, вот тут для купюр и на замке.
И очень удобный отдел для мелочи. Вот. И куда-то еще у меня подевался один кошелек. Без понятия куда, но я его не могу найти, но это тоже один из моих самых любимых, но сейчас его принесу. Вот, я нашла кошелек. Секундочку. Вот. Такой вот. Он с такой лягушкой. На такой вот клепке. Тут очень удобно делать для бумажных 1 купюр. Тут есть у меня жвачка. А потом вот для карточек. И очень удобно делать для мелочи. Просто вот такой вот. У меня упала мелочь. Вот такой. На замочке очень удобно, в принципе. И да, кошелек. Я вот с этим кошельком сейчас хожу. Раньше ходила очень такой прикольный. И вот этот тут. Два моих любимых кошелька. В общем, у меня не два, вот 3 в данный момент, в которыми я хожу. Ну вот это все. Кому понравилось это видео, ставьте пальчики вверх. Подписывайтесь на мой канал где-нибудь там. И пишите комментарии внизу. И добавляйте меня, конечно же, в избранные.